Привет всем любителям Минска Гусь 400. Вот помыл немножко, тоже совсем запачкался. Значит, проблема стала или не стала, была, появилась. Значит, какой-то звук посторонний, как будто цепь гремит. Клапана отрегулировал, разбирал до этого. У меня датчик, не датчик. Натяжитель цепи ГРМ, пружинка лопается очень часто, прям уже надоело. Ее менял, уже вторая, натяжитель второй, который покупал натяжитель, он, значит, масло пропускало и двигатель испачкало, вот пришлось мыть. Сейчас поставил просто пружинку из нового и установил его на место. Пружинка перетирается, когда едешь очень долго со скоростью 120-130. Вибрация очень большая, и она там перетирается. И сейчас появился звук. Пробег сейчас небольшой, 47. Не видно. 47 346 километров. Вот датчик бака. Тоже провод отвалился, стал мигать. Вот такой звук. Вот хочу разобрать снова его, посмотреть натяжитель, с крышку клапанную сниму, посмотрю, как натяжитель себя ведет. Хорошо ли натягивает цепь, может слабо, подтянуть сильнее пружину, что такое издает. Ну и клапана отрегулирую снова.